Всем привет! Хочу рассказать вам сегодня одну интересную историю. Мы всем знаем Испанию как современную европейскую страну, которая является одной из ключевых точек мировой индустрии туризма. И сейчас мы даже не говорим, что сейчас пандемия, что туризм в кризисе. Нет. Испания – это бренд мирового туризма, это факт, это очевидно. Но интересно, что не всегда было так. От разных людей слышал, что каких-нибудь 30 лет назад это была отсталая европейская деревня. Что вроде как даже по дорогам лошади с повозками ездили вместо нормальных современных машин. Да ладно! И вот пришел Евросоюз, своими евро вложил миллиарды, и она превратилась в то, что мы сейчас знаем. На самом деле это так. Это интересно. Но чтобы это понять, узнать, надо немножко окунуться в историю. Истина где-то там. Итак, история этого просто такова. 1939 год. Закончилась гражданская война в Испании. В ней победил главнокомандующий испанскими войсками, испанской армией Франсиско Франко. Для одних гордость нации и премудрый Каудильо, для других кровавый убийца. Став Каудильо Испании. Каудильо – это вождь по-испански. В это же самое время, как мы знаем из истории, начинается Вторая мировая война. Да, 1939 год. А здесь, может быть, у многих в памяти 1941 год. Но это 1941 год, когда гитлеровские войска перешли границу, напали на Советский Союз. Но Гитлер развязал, как мы помним из истории, в Европе войну уже в 1939 году. Итак, Гитлер развязывает войну, и Франко, который установил здесь диктатуру, такую же, как в гитлеровской Германии и в Италии Муссолини, знает диктатуру и поддерживает Гитлера в его войне. Война заканчивается, и, как мы знаем из истории, Европа после войны получила экономическую помощь от Соединенных Штатов и стала известной как План Маршалла. Но Испания оказалась в изоляции. Почему? Очевидно, понятно, потому что поддержала Гитлер в его войне. Но вы скажете, а Германия, она вообще же, Гитлер ею правила. Да, она была среди получивших солидную помощь. Но Гитлера уже не стало, она попала под контроль американских войск. Ну, Германия разделилась, часть была под коммунистическим Советским Союзом, часть ушла под контроль Америки. То есть, да, ей была оказана помощь, но Испания оставалась под властью Франко и оказалась в международной изоляции. Таким образом, если другие страны относительно быстро вышли из этого кризиса, послевоенного поднялись на ноги, экономика поднялась на ноги, Испании пришлось труднее. Прошло долгих 14 лет. Прежде чем в 1959 году в правительство Франко не нашлись грамотные люди. Еще их называют технарями, по нашим терминам советскому, технари. Интересно, что они были связаны с католической религиозной организацией Opus Dei. Дело ясное, что дело темное, что это за история. Тем не менее, такие люди нашлись. Они провели экономические реформы, в результате которых родилось испанское экономическое чудо.
Внимание, второе после японского. За какие-то несколько лет Испания по темпам экономического роста обогнала весь мир, кроме Японии. И в 60-х годах стала 9-й экономикой мира. Money, money, money must be funny in the rich man's world. Но счастье длилось недолго. Почему? Ну, потому что эти реформы были указкой сверху, наподобие советской плановой экономики. И поэтому, когда пришел 1973 год, мировой нефтяной кризис, это чудо закончилось, плавно стагнировав. Но в 1975 году, 2 года спустя, умирает Франко. В Испании начинаются демократические реформы. И в 1977 году Испания подает заявку на вступление в Европейский экономический союз. Еще проходит время, и в 1986 году ЕС одабривает заявку и принимает Испанию в свое членство. Вскоре выделяются субсидии для того, чтобы оказать экономическую помощь Испании. Не потому, что, как мы понимаем, она отсталая европейская деревня. Так сложилась история. Если Гитлер правил с 1933 по 1945 12 лет, то Франко правил 36 лет, в 3 раза дольше. Это сказалось. И хотя было это современное их испанское чудо, но были проблемы из-за диктатуры. Итак, Европейский Союз приходит в Испанию, выделяются транши в размере 150 миллиардов, которые Испания использует на развитие инфраструктуры отдельных отсталых регионов, на расширение сети дорог, получает новый импульс туризм, Испания поднимается. Плюс было еще некоторое отставание в высокотехнологичных областях. А в целом Испания прошла индустриальный век, было бурное развитие промышленности, ну и, как мы увидели, было свое экономическое чудо. Еще было много чего интересного, о чем вы увидите в следующих выпусках. Хотите со мной? Там столько вкусного. Страус, сколько? А непосредственно в ближайшем видео расскажу о метро Барселоны. Увидимся!